Здравствуйте, это Николай Февраль, и сегодня я расскажу, как сделать мини-салют дома. Нам для этого понадобятся такие штуки, такие штуковины. Смотрите, надо их просто разорвать. Мало, походу ничего не видно, но попробуйте это зарево. Там есть такие маленькие точечки. Это и есть мини-салют. Их очень много. И они такие прикольные. Давайте еще сделаем. Можно так. Это как бы... Это блестки. Из вот этих штуковин. Ой. Можно еще просто так подергать. Она ничего не изменится. Господи, она до такой степени растянулась. Капец. Ладно, возьмем вот здесь. О, это просто вау. Давайте посмотрим, сейчас это будет. Вау, это просто какая-то комета пронеслась мимо нас. Вау, это все прикольно так. С вами Николай Февраль, и это мини-салют. Да, мини-салют. Всем пока!